Допустим, ты только что умер в прихожей, и пыль от падения тела границ луча, что проник из-за шторы, не может достичь, но достигнет. Красиво, без птиц, за окнами воздух стоит удивленный, захваченный взглядом твоим, что назад вернуться к тебе, отраженным от клена в окне, не успеет, и все-таки сжат им воздух. Но это недолго продлится. Твое кореглазое зрение дрожать без тонкой, почти золотой роговицы сумеет 4 мгновения. Ждать осталось немного. Большая природа глядит на добычу свою. Говорю, немедлю у входа, немедлю у входа, не бойся. Ты будешь сегодня в раю. И всем, кто остался, оттуда помочь ты сумеешь, допустим, не голосом, не рукой и не знаком, и даже не почты, которая ночью приходит во сне, но чем-нибудь сможешь, я знаю, наверное, ты все-таки умер, и тайна твоя молчит над землею, да так откровенно, что жить начинает от страха земля, и звезды шумят, как небесные травы, и вброд переходит свое молоко, кормящей матери слева направо, и детям за ними плывется легко. Смотри, он воплощается, смотри, зеленым, красным, голубым и разным, небесное твердеет изнутри, слоями они куполообразны, стоят деревья, думают кусты, шипит трава на змей, ползущих между, вода, скрывая тело пустоты, натягивает влажную одежду, вот умирает женщина, секрет, ее исчезновение — это милость. Только паутина, трафарет ее морщин, за ветку зацепилась. По следу суетливой мошкары она течет, разъятая под на части, в свободное мучение травы, от гнета человеческого счастья. Нет памяти вокруг, и это рай. Природа непрочна, ежесекундна, и ей, переливаясь через край, саму себя запомнить очень трудно, ошеломленно своей ненаготой. Под пленкой человеческого взгляда она в слюне, она слюна, слюной меня с тобой она помазать рада. Я где-то здесь, я кто-то, кто-то я, любуется началом этой смерти, пока еще не твердая земля не обрела повадку сильной тверди, зеленая запачкала траву, а синяя не пачкает, а плачет, все умирает только наяву. Но этот мир неявной явью начат, все умирает и живет, живет, живет и наклоняется то вправо, где плавно непрозрачно плывет, то влево, где оно плывет неплавно.